Вот такой вот замечательный стол для калибровки слэбов вместе с разборным подстольем у нас отправляется клиенту. Сейчас покажем все наши новшества. Здесь добавили удобную систему фиксации, шариковую фиксацию шагом 20 мм, причем по двум осям, по всей длине станка тоже она есть. Вот такая вот ручка, ручка-толкатель. И специальная соединительная пластина под крепление любого фрезера. То есть вы фрезер крепите к ней и только потом уже ставите на каретку. Причем ванна или каретка имеет лифт на 3 положения: 129, 60, 99 и 69 мм. Все контакты есть в описании.